Снова выплыли годы из мрака и шумят, как ромашковый луг. Мне припомнилась нынче собака, что была в моей юности друг. Нынче юность моя отшумела, как подгнивший под окнами клен. Но припомнил я девушку в белом, для которой был пес-почтальон. Не у всякого есть свой близкий, но она мне как песня была, потому что мои записки из ошейника пса не брала, никогда она их не читала, и мой почерк ей был незнаком, но о чем-то подолгу мечтала у калины за желтым прудом. Я страдал, я хотел ответа, не дождался, уехал, и вот через годы известным поэтом снова здесь, у родимых ворот. Да собака давно околела, но в тушмать, что с отливом синь, с лаем ливисто ошалелым, меня встретил молодой ее сын. Мать честная, и как же схоже, снова выплыла боль души. С этой болью я будто моложе, и хоть снова записки пиши. Рад послушать я песню былую, но не лай ты, не лай, не лай. Хочешь, пес, я тебя поцелую за пробуженный в сердце май. Поцелую, прижмусь к тебе телом и как друга веду тебя в дом. Да, мне нравилась девушка в белом, но теперь я люблю в голубом.